В эфире «Радио Свобода» программа «Донбасс Реалии» в студии Алексей Мацука. Здравствуйте. Вчера в Минске состоялся очередной этап переговоров по мирному урегулированию ситуации в Донецкой и Луганской областях. Однако в вопросе разведения сил пока так и нет определенности. Но что касается экономических вопросов, то здесь прогресс более чем очевиден. Обо всем этом по порядку в сегодняшнем выпуске «Донбасс Реалии» что заставляет жителей Красногоровки оставаться там под обстрелами. В этом городе нет развлечений. Тут либо пьют, либо занимаются спортом. Как паралимпиец из Иловайска попал в сборную Украины и поехал в Рио-де-Жанейро. Всегда собирался и показывал, мобилизировался, показывал ну, достойный результат. Как выглядит жизнь тех, кто сейчас находится на передовой? Ну, нормально здесь условия, слава богу, что там вот сухо, все. Итак, на последней встрече в Минске стороны договорились о запуске железнодорожных перевозок на ветке Попасная-Стаханов, а также решили восстановить и запустить перегон никитов майорск Работа этих двух направлений необходима для поставок угля на украинские предприятия. Но так и нет ясности относительно прекращения обстрелов и разведения тяжелого вооружения. А как же выглядит жизнь тех, кто сейчас на передовой? Землянки и блиндажи давно заменили комфортное гражданское жилье. Вместо кровати спальный мешок в подземном укрытии, автомат при себе в любое время суток и песни о том, что война давно стала родной. Как военные несут службу под Попасной в Луганской области в сюжете Дмитрия Торца. Попасная Луганской области, город, который находится в нескольких километрах от линии боевых действий. Здесь несут службу военнослужащие батальоны имени генерала Кульчицкого. У бойцов, насколько это возможно в полевых условиях, налажен быт, поэтому в свободное дежурство время основные усилия направляются на поддержание в надлежащем виде блиндажей и землянок на случай возможных обстрелов. Ну вот, это наша должная точка, которая дорога. Мы отсюда удерживаем дорогу, если что, в случае чего будет прорыв. Обязаны держать для живой силы противника или техники прорыва. Для этого у нас все есть, все подготовлено, все под рукой. Секундное дело, мы слышим сигнал сверху, что уже есть, кто-то едет. И все, мы там пару секунд, все уничтожается, все. Здесь у вас, ну, вы ночуете здесь, да? Да, да, Зимой тоже здесь... здесь... будете ночевать? Да, и зимой здесь будем. Ну, нормально здесь условия, слава богу, что там ну, вот сухо, все. Тоже, мать, икона. классно. Мать, тут уже бетонные стены, бетонные перекрытия, ну и очень много земли в несколько слоев. Это, взагалі, надежная штука. Также не забывают улучшать и личное оружие, правда, в основном за свои средства и с помощью волонтеров. Боец с позывным «Писня» не без гордости показывает свой автомат, с которым не расстается с 2014 года. Глушак за 900 гривен купил. Это глушник, он такой не важный, дешевенький. для 900 гривен это очень дешево для глушака. Калиматорный прицел. ничего тут особливого не мало. Это тоже мне еще в Дебальцево привезла Диана Макарова, волонтер. Он очень дорого стоит, до речи. такие до тысячи долларов. У нас гвардейцы настроение боевое, о проблемах говорить не хотят. На подобные вопросы отвечают улыбка и предлагают лучше послушать песню. Дмитрий Торец для Донбасс Реалии и Радио Свобода. Война в Украине не только на линии фронта, связанные с ней конфликты есть и в тылу. Волонтер Украинской армии из Мариуполя Лилия Болбат была вынуждена покинуть родной город после того, как опубликовала в Фейсбуке пост с критикой в адрес отдельных представителей украинских вооруженных сил. Вчера я встретился с Лилией в Киеве, и она рассказала свою историю. Я написала 9 августа пост о преступлениях, которые происходили в зоне АТО, которые делали отдельные представители военных. Я не равняла всех военных под одну гребенку, я говорила об отдельных представителях. Пост, к сожалению, подхватили очень много ресурсов, очень много именно российских СМИ. Многие начали обвинять в том, что я консерва Кремля. Вот, и понеслись угрозы. И звонки уже от друзей предупредили о том, что нужно уезжать, но реально есть опасность. Из-за моего поста, да, а в Киеве это не так давно, я неделю где-то в Киеве. Первое время мы не в Киеве находились, потому что у меня был очень сильный эмоциональный стресс. А мы уже уподобляемся российской пропаганде о том, что у нас все замечательно, все хорошо, проблем нет, мы святые, мы воины света, воюем с тьмой. А это совершенно не так. А мы снова возвращаемся на Донбасс на линию соприкосновения. Правда, теперь не в блиндаже, а в спортивные секции. Наши корреспонденты побывали в Красногоровке, где обнаружили Не совсем обычный спортзал. Спорт фактично на передовій під звуки артилерийських канонат. У Красногорівці Мар'їнського району уже понад два роки точаться бої. Тисячі людей покинули свої помешкання і виїхали подалі від бойових дій. Але не ці молоді люди. Продовж бойових дій в Красногорівці вони займаються боксом. боевых действий. Лично я ну, здесь не занимался. А вот с началом боевых действий. Да, когда были сильные ну, обстрелы, да. был такой печальный момент в Красновороке, что просто ну, да, некуда было деться. Факт не в этом, просто вы же понимаете, здесь развлекалого другого да, нет. Да. Альберт, вчитель физкультуры у местном техникуме. Раньше жив и работал у Донецку, офицер в запасе. Після початку бойових дій переїхав із Донецька у Красногорівку з дружиною, де залишилися працювати. Ну, переїхав з міста до Донецька, в міст Ну, Красногорівка. У мене тут працювала жінка і би, для того, щоб зберігати сім'ю, щоб не жити там, я переїхав сюди. Секция боксу, иснуя на волонтерских засадах, пояснює Альберт, кажется, что завжди любив тренувати детей. Доводилось навіть ведь хлопців прийти на тренировки. Нет, все на волонтерских, потому что когда я смотрю местные передачи, которые показывают, что в Донецке есть все, мне стало обидно, что у нас ничего нет. И теперь у нас есть все. Бокс ⁇ это эмоциональная разгрузка. И поработали, поколотили, эмоционально разрядились, получили. Красногорівці або пьют, або занимаются спортом, каже трое спортсменов после тренування. Больше делать нечего в этом городе нету развлечений. Тут либо пьют, либо занимаются спортом, ну, либо, либо и то и другое. Это главное, там пьют, не пьют, там ну все, наверное, ну большая часть. А факт того, что как-то вот людям стало на все все равно. Как-то руки упали. вот так вот уныние какое то ідеожі. Вот, Неопределенності. Ну так, це которое, ну проте Альберт іншої думки. Він продовжує тренувати хлопців не лише боксувати, а й навчає іншим видам триборств. І все це на голому ентузіазмі та із своєю філософією. Ну, я роблю то, що я можу зробити. Все. А інші мене не інтересують ці питання. Захочет город он будет делать. Не захочет. Ну значит, у него есть другие какие-то более важные задачи. Нам не хватает только міра, і все. все остальное, все остальное мы сделаем. Після зйомки цього матеріалу Красногорівку знову обстріляли. Втім, як ми пізніше дізналися, тренування не відмінялися протягом бойових дій жодного дня. Маріян Кушнір, Анастасія Москвачова, Донбас реалії. 7 сентября состоялась церемония открытия 15-х летних Паралимпийских игр. На них выступят 172 украинских спортсмена, что является рекордом для сине желтой сборной. Среди паралимпийцев и 18 представителей Донбасса. Уже завтра за награды начнут борьбу Александр Мащенко, пловец из Иловайска, который из-за военного конфликта на востоке Украины переехал с семьей в Славянск. Для четырехкратного чемпиона Паралимпийских игр эти соревнования уже пятые – больше знает Ольга Стрижова. Сидней, 2000 год. Дистанция 100 метров брасом. На Паралимпийских играх за сборную Украины выступает 14-летний парнишка Александр Мащенко. Первые Паралимпийские игры, первое золото. Гимн Украины Александр услышал, а вот увидеть, как развивается флаг, не смог. С ребятами, со старшими, я баловался и самодельным фейерверком. Вот. И в результате как бы, неудачного такого эксперимента как бы, а получил ожог, как бы, таких следов никаких не осталось, кроме того, что я никого не могу видеть всего масштаба трагедии я не понимал в том возрасте. Я воспринимал это как какое-то заболевание, которое пройдет время, я полежу в больнице, мне сделать, может быть, какую-то операцию. Сейчас Александр Мащенко – четырехкратный чемпион паралимпийских игр, самый опытный пловец сборной Украины. А в детстве и не мечтал про спорт. Плаванием заинтересовал тренер Андрей Казначеев. Теперь вместе готовится покорить свою пятую паралимпиаду. Человек, который может всегда собраться, всегда Имеет большой опыт, когда, ну, скажем так, вообще у нас была отвратительная подготовка, но он всегда собирался и показывал, мобилизировался, показывал ну, достойный результат. На Паралимпийских играх в Рио Александр выступит в пяти дистанциях, среди них и 100 метров брасом. Тут он уже становился чемпионом трижды. Планы никогда не сбываются, так как ты их планировал перед Паралимпийскими Поэтому особо каких-то планов там, не строишь. Просто постараюсь от, ну, отработать как бы свои дистанции. А да, за медали, как бы на, ну, на эти вещи я не зарадую. Поэтому как Бог даст, так и будет. В Славянске его ждет лучшая и самая родная поддержка. Жена и трехлетний ребенок. Про будущего мужа Ольга впервые прочитала в местной газете, когда Мащенко во второй раз привез золото с Паралимпиады. Позже их познакомили друзья. В университете а Саша после тяжелых операций, он восстанавливался, и очень трудно было ему ну, готовиться снова входить в эту форму. Было очень важно тогда именно с той физической, в той физической форме достичь своего результата, потому что да, триумф в Афинах, он хотел его повторить, так как тогда он установил мировой рекорд. Некоторое время ездили на соревнования вместе. Александр как спортсмен, а Ольга как помощник тренера. Но рабочий тандем просуществовал недолго. Три года назад у Ольги с Александром родился сын Левчик. Куда сейчас папа поехал? В какой город? Рио? А и хотя Левчик еще маленький, но постоянно пересматривает выступления отца и болеет за него, уверен, что в коллекции наград папы появятся новые из Рио. Ольга Стрижова, Владимир Паутов и Дмитрий Торец. Для Донбасс Реалии. Радио Свобода. Война в Украине длится уже больше двух лет, и за это время ситуация постоянно изменяется. Огонь то прекращается, то возобновляется. Люди то уезжают, то возвращаются. Кто-то приезжает с верой в светлое будущее, а разочаровавшись, едет назад в Донецк или Луганск и становится там жертвой в руках манипуляторов и пропагандистов. Наша же программа показывает все стороны конфликта такими, какие они есть, и вы всегда можете обратиться к нам в по электронной почте или через социальные сети, чтобы поделиться своей проблемой, которых в серой зоне и в неподконтрольных районах, да и в украинской части Донбасса огромное множество. Мы всегда держим руку на пульсе. Оставайтесь с нами на сайте Радио Свобода. А сегодняшний выпуск подошел к концу. До свидания.